Боня, что ты хочешь в холодильнике? Сельдерей, что ли? Что ты хочешь, Боня, скажи. Что тебе надо в холодильнике? Что надо? Вот, смотри. Может, ты хочешь сельдерей? Боня? Нет? А что? На тебе листочек сельдерея и иди гуляй. На, на, на. Все, закрывай холодильник. Тебе тут нечего делать. Ты ничего не хочешь. И еще я тебе дам из холодильника вот корень петрушки. На, иди. Иди. Я закрываю холодильник. Сколько ты будешь выбирать уже, что ты хотел поесть тут? Вот. Вот тебе сельдерей и корень петрушки. Давай. Если тебе это сильно нравится, то можешь кушать. Ну? Ну как? Ничего, вкусно корень петрушки? Ой, ты глупый кот.